ночи на луч заглянул я в окошко и на подушку упал. Пощекотал мои пятки немножко, в нос даже пальцем попал. Под одеяло он смело забрался, чтобы мой сон прогнать. Как разбудить он меня старался. Хватит, пора вставать. Я осторожно глаза открываю, быстро с постели встаю. Доброе утро, мама родная, как я тебя люблю. Доброе утро, пес мой лохматый, как ты сегодня спал? Может, обедал косточкой с ваткой, кошек во сне гонял? Доброе утро, травы и птицы, доброе утро, сад. Ни на кого не хочу я сердиться, так я сегодня рад.